Как же вылечить кашель в домашних условиях? Думаю, Назик Кук поможет вам советами. Сироп номер 1 от кашля. Старайтесь мелко нарезать лук. Поместите лук в контейнер. Добавьте чайную ложку сахара и чайную ложку меда. Хорошо размешайте и закройте контейнер. Перед сном я закрыла контейнер. На утро сироп готов. Подавайте детям по чайной ложке 3 раза в день. Готовим второе средство от кашля. Разрежем мелко лук и добавим в молоко. Вместе кипятим. Сцеживаем в стакан. И при желании не в сильно горячее молоко добавляем мед. Вот такое вот обильное питье. И за 3-5 дней вы как огурчики. Для некоторых детей мед и молоко может быть аллергенными. Тоже осторожнее. Третий вид. Банановый коктейль от кашля. К банану добавьте мед и не очень сильно горячее молоко. Если есть блендер, желательно провести блендером. Банановый коктейль. Мощный иммуностимулятор. Четвертое средство от кашля – боржоми с мукалтином. Единственное средство без меда. Сначала за боржоми выпустите газ, затем в 500 мл бутылку добавьте 5 таблеток мукалтина. Хорошо взболтните и 3 раза в день пейте на здоровье. В не сильно горячее молоко добавляем курдючный жир и опять же мед. Курдюк облегчает отхождение вязкой мокроты. Здесь курдючный жир можно заменить сливочным маслом и добавить 2 зубчика чеснока через терку. Будет супер рецепт от кашля. Как растопить бараний курдюк, ссылка будет в описании. Курдючный жир издавна применяется при гриппах и простудах. Очень хорошо согревает. Перед сном помассируйте ребенку спинку и ножки. Спасибо, что досмотрели мое видео до конца. Не болейте!